Всем привет! Автомобиль Nissan Renessa беспокоил стук внутри руля. Основные видео есть, как разобрать, снять подушку безопасности. Вот снял. И тут внутри интересная вещь. Вот такая, кусок железяки. Она, видно, была на резинках, и эти резинки со временем оторвались, и она теперь, соответственно, там просто брякала. Ну, я так думаю, это какой-то противовес. Любители, конструкторы Ниссана везде любят ставить такие штуки, противовесы какие-то, потому что за ней особо ничего нету, только вот крепление. Ну и все. Я думаю, ее убрать, и стук пройдет. Вот такая занятная вещь. Надеюсь, кому-то поможет устранение стука.